Варвара Діордієва, креативний директор магазину Світ креативу, народилася 30 грудня. В дитинстві хотіла бути юристом. Улюблена книга Алхімік Павло Коельо, улюблене місце, міський сад. Є домашній улюбленець – Британський кіт Вінсент. Заміжня виховує сина Матвія. Ірина Чорна, директор студії магазину Світ креативу. Народилася 1 вересня. В дитинстві хотіла стати вчителем. Улюблена книга Маленький принц Антуан де Сент-Екзюпері». захоплюється дизайном улюблене місце дендропарк. Заміжня виховує сина та доньку. Ми вже обсуждаємо тему китом сад на самом деле. Добре утро вам. Доброго ранку. добро. що добре утро, да? Так, знаєте. Вот много про вас только что расповели у таких коротких сюжетах, а расскажите, власне, про свой проект счет до Можно не вкратце, можно нести разговор. Ну, да. Для начала хотим поздравить всех Кировоградцев с прошедшим днем города. Mm -hmm. Как традиционно приглашаем всех нам в гости в наш мир красоты и креатива. Сейчас мы занимаемся таким очень интересным проектом, который в Украине проводит Фонд прав человека при поддержке посольства Польши. В Кировограде занимаемся этим проектом мы и пресс-клуб. В чем заключается цель проекта? Привлечь женщин-переселенцев в бизнес, то есть в творчество, в творческий дать, бизнес, в творческий бизнес да. дать им мотивацию для новых видов деятельности, ну и то есть и в целом повысить конкурент, их конкурентоспособность на рынке труда. А сколько женок уже залучили до этого проекта? Пока что у мы нас этот собираем. проект только начался. Uh -huh. Вот, э, вот на день города проходила пер, первый его этап, проходил в парке Пушкина. Э, вот, да, у нас была акция э, в парке, направленная как раз вот на раздачу листовочек и привлечение именно к нам вот, женщин-переселенцев. То есть, возможно, те, кто приехали сюда, и они сейчас находятся в поиске работы, э, им бы хотелось поучаствовать в наших тренингах, то есть чему-то научиться новому. Возможно, даже может не найти работу, но найти отдушину какую-то для себя. Вот э, в таком плане. Э, мы, конечно, в этой акции раздали полторы тысячи листовок, надеемся, что они пойдут mm -hmm. по городу, и э, все-таки женщины-переселенцы, которым тяжело сейчас адаптироваться, они придут к нам за этой помощью. Ну, собственно, у нас не только в этом акция заключается. Я знаю, что у нас есть еще и фотографии. Mm -hmm. Нет фотографий, mm -hmm. да, мы не можем посмотреть. Mm -hmm. Нет, ничего нет, не страшного, хорошо. Ну, так. У нас просто, э, мы сделали акцию э, ⁇ Карта еднания ⁇ мы, конечно, сделали фотографии, но не успели их, честно, сбросить. Я думаю, что это в каком-то сюжете. Посмотрим, посмотрим. Да, в сюжете, видео. Посмотрим. Я думаю, что в новостях это будет. Угу. Акция заключалась в том, что мы хотели показать, насколько мы вот действительно едины с теми областями, которые, собственно, сейчас оккупированы. Мы сделали карту, на которой были отображены Донецкая, Луганская области и Крым. И каждый, вот, кто проходил мимо в парке Они могли приклеить такой маленький стикер в виде смайлика То есть, может быть, они там были на, в, этой, в этих областях Или у них есть там родственники, или друзья, или знакомые Кто-то там проживает И, знаете, такая реакция у людей была настолько позитивная Они так с удовольствием отмечали этими смайликами Мы вот здесь были, мы вот здесь Думала были Получалось так активно да. Знаете, одна женщина подошла и говорит она не отмечала, она вот так стала, стояла, смотрела на эту карту уже на смайликах завешенная, то есть нас до достаточно много. Она говорит, вы знаете, у меня аж сердце стоит. Она настолько э ну сопереживала этому, что она говорит, ну мы на самом деле не, не всегда задумываемся мы далеко и мы не всегда задумываемся, насколько людям тяжело. А люди здесь и людям хочется вот понимать, что они нужны кому-то и что нас действительно много, то есть мы едины. А была прям смайлик на смайлике, или можно было прям... оторвать и прям. Не, мы Тут прям, прям я уже вот были. смайлики, была... смайлики их было много, mm -hmm. и то я скажу, что мы были не ну практически до обеда Народа было очень много, и праздник был достаточно большой. И, ну, я думаю, что у нас просто смайликов не хватило, потому что народ шел, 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 некоторые приходили, ого, это я и сам из Донецка, мне так там тяжело, а вот меня город хорошо принял, и они с таким удовольствием вешали эти смайлики. То есть людям ну вот этот позитив им не хватало этого. А как сам Андреем нет, прошло? Успешно? Тренинг у нас только будет. 7, 8, 10 октября. Да, мы 8. хотим анонсировать и пригласить всех женщин-переселенцев. Тренинг однодневный, то есть можно выбрать одну дату. 7, 8 или 10 октября. Тренинг будет проходить на базе пресс-клуба и на нашей базе. То есть первая часть это будет такой тренинг личностного роста, информация, такая ориентация в бизнес тоже. Бизнес, да, информация о предпринимательстве, такая мотивационная информация для саморазвития. И вторая часть будет проходить, это такая более арт-терапевтическая часть, это на нашей базе. Мы будем проводить мастер-класс по свит-дизайну и, и элемент скрапбукинга будет. То есть это будет букет из конфет. И Прям от, от что я хотел вас это спросить? Да-да-да, <связано> да, я сразу так да. предупреждаю. А кто будет работать эти все букеты? Вы с кем-то спи-процедуете, это букеты Букеты... Ну, мы будем делать и мы будем учить проводим мы будем учить женщин-переселенцев, которые к нам придут, которым это интересно. Они сделают это все своими руками, заберут изделия с собой, чтобы любоваться потом. Ну, то есть, вот такого вот направления будет мероприятие. Скарббукер. Скраббукер. Да, открытки ручной работы. Девочки, сегодня мы будем делать скарббук. Что, что делать? Ну, Просто это будут такие вопросы. Ну, да, очень-очень прикольно. Что еще там будет? Помимо этого. Я думаю, что мы просто э, первая часть им будет настолько дана мотивация вот на дальнейший рост, что мы когда займемся уже мастер-классами, я думаю, что некоторые из них смогут сделать в дальнейшем из этого бизнес, ну, собственно. Вот на, вот это на, мы на этом мы направлены. Да. Вот на это Хороший мы направлены. Мотивация. А сколько вот этих то участников? Хотелось, mm -hmm. бы как минимум по, нет, хотелось бы как минимум по 20 человек каждый день. Но пока что, знаете, люди, они хотят участвовать, но они проявляют мало активности. Поэтому мы хотели бы, конечно, всеми способами их привлечь. Может быть, себе. у кого-то есть знакомые переселенцы. Не может стесняются. Быть, да, да. Поэтому надо как-то их привлечь. Может быть, кто-то давайте еще раз информацию скажем для телезрителей, чтобы... Мы, мы, мы запомнили и, и все пришли. 7, 8, 10 октября. Выбираем так. один день. Так. Записываемся. Записываемся. Есть информация в Фейсбуке. На наших, страничках. На, на наших страничках. Ну, я не знаю, можно дать номера телефона. Вот есть такие. Мы угу. листовочки раздавали. Можно показать. Да, принес, да, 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 конечно можно, да. Вот здесь указаны телефоны Виктории Талашкевич и Елены Кваши. Угу. Э, они ведут запись, поэтому можно звонить, записываться и приходить к нам. Да, Мы друзья, всем Будем очень, спасибо очень рады. Всем вам огромное за за то, что вы делаете. Это это действительно очень. Если бы я была девушкой рисовидной, я бы пришла. Дякую. вам тоже благородную справу занимаетесь. Да. Держи. Ну, а мы передаем эстафетную палочку нашему коллеге Павлу Иванову, который встретился с писателем. Каким сейчас узнаем?